Пожилая хозяйка фермы стояла у старых, давно перекосившихся ворот, ожидая обычный утренний груз сена. День начинался спокойно, над полем еще держался туман, петух кричал с соломенной крыши, а ветерок тихо шуршал в траве. Она вытерла руки о запачканный комбинезон, уже готовясь к рутинной работе, когда вдруг услышала ровный гул тяжелого двигателя. Звук был непривычным, слишком мощным для старенького грузовика, который обычно приезжал по средам. Женщина шагнула вперед, щурясь в сторону дороги, и ее дыхание сбилось. На ферму медленно въезжал огромный, блестящий металлический коневоз, отражающий утренний свет. Дверцы на крышах сверкали, будто это была техника не для сельского хозяйства, а для перевозки дорогих спортсменов. Она растерянно оглянулась, словно сомневаясь, что стоит в собственном дворе. Машина остановилась, плавно выровнявшись вдоль забора. Никто не вышел, никто не поздоровался. Вместо этого дверь трейлера медленно поднялась, пропуская наружу теплый поток воздуха и запах свежей подстилки. Внутри виднелась темная массивная фигура. Несколько секунд женщина не могла понять, что же она видит, пока огромная черная лошадь не ступила копытом на землю. Лошадь была настолько велика и величественна, что казалась нереальной. Густая грива падала на глаза, мышцы играли под гладкой шерстью, а взгляд был глубоким и живым. Пожилая хозяйка фермы замерла, широко раскрыв рот, а она никогда не видела ничего подобного. Эта махина стояла перед ней, будто живая статуя, спустившаяся с пьедестала. Но больше она раскрыла папку дрожащими пальцами. Сверху лежала ярко-красная карточка, на которой черными буквами было написано «Браковано». Под ней документы с печатями, длинными строками, техническими характеристиками, номерами, цифрами. Но все это было каким-то странным, ни одной подписи, ни контактного лица, ни объяснения, почему и кто решил, что такое великолепное животное является браком. Женщина задумчиво провела глазами по строкам. Все выглядело официально, но в то же время подозрительно пусто. Словно кто-то хотел, чтобы лошадь исчезла, и исчезла тихо. Она подняла взгляд на животное. Чем дольше она на него смотрела, тем меньше понимала, как можно назвать таким словом существо с такой осанкой. Лошадь была чересчур идеальной. Каждое движение точное, контролируемое, как будто она привыкла к показам, соревнованиям и вспышкам камер. Лошадь тем временем повернула голову, внимательно изучая ферму. Она не выглядела напуганной или потерянной, напротив, казалась уверенной, словно знала, где находится и зачем пришла. Огромные уши медленно поворачивались на каждый звук, шаги были мягкими, отточенными. Но все менялось, стоило только попытаться приблизиться. Как только женщина сделала шаг вперед, животное чуть дернулось не испуганно, а будто оценивая ее. Не как человек оценивает угрозу, а как профессиональный спортсмен оценивает тренера. Бракованная. Она взглянула снова на красную бумагу. Какой смысл? Что в этом животном может быть неправильно? Женщина вздохнула. Никто, абсолютно никто, похоже, не собирался ей объяснять. А трейлер, между тем, уже скрывался за поворотом, оставив ее один на один с загадкой, которая только начинала открываться, весь остаток дня женщина металась по ферме, пытаясь разобраться, что ей теперь делать с неожиданным подарком. Она несколько раз звонила по номеру, указанному в накладной, но телефон то сбрасывал вызов, то отвечал глухим автоматом, который даже не называл организацию. Это только усиливало тревогу. Казалось, что тот, кто отправил лошадь, вовсе не собирался, чтобы кто-то ему дозвонился. Тем временем животное вело себя все более странно, не как обычная испуганная или перевозбужденная лошадь, а как существо, которое тщательно, методично изучает все вокруг. Оно обходило построение по кругу, останавливаясь у старого сарая, затем у амбара, будто сравнивая их с чем-то, что знало раньше. Иногда оно поднимало голову высоко-высоко, словно прислушивалось к далеким звукам, которых женщина даже не слышала. Ближе к вечеру хозяйка заметила,
что лошадь вовсе не стоит у ворот, где она ее оставила. Она не услышала ни ржания, ни топота, никаких признаков того, что животное куда-то ходило. И все же, оглянувшись, она увидела его возле стойл, куда оно точно не могло попасть, не раздвинув массивную деревянную защелку. Женщина поспешила туда, сердце колотилось, но когда подошла ближе, увидела не хаос, а аккуратно закрытую дверцу. Внутри стояли целые тюки сена, ничего не было повреждено. Будто лошадь просто зашла проверить помещение и ушла. Позже, когда она решила перегнать животное в огражденный загон, произошло то, чего она не ожидала ни от одной лошади. Стоило ей отвернуться на секунду, как раздался щелкнувший звук. Она резко обернулась и увидела, как жеребец, стоя перед воротами, аккуратно подцепляет зубами металлический крючок и легко, почти ювелирно, поднимает его вверх. Пока она стояла с открытым ртом, он шагнул внутрь загона и снова захлопнул защелку. Словно демонстрировал, что знает правила лучше, чем она сама. С наступлением темноты женщина присела на крыльцо, устало протирая лицо ладонями. Ее ферма, обычно наполненная простыми, понятными делами, внезапно превратилась в место, где каждое движение этого загадочного животного казалось частью какой-то скрытой истории. И чем больше она наблюдала, тем сильнее понимала. Если эта лошадь и считается бракованной, то не снаружи, а в тех чьих-то странных, непонятных бумагах. Потому что здесь, на ее земле, животное вела себя будто слишком умное, слишком обученное, слишком правильное, чтобы быть обычным. Утро началось с мягкого розового света, который ложился на поле ровно и спокойно, но сама атмосфера будто была натянута, как струна, готовая вибрировать от малейшего прикосновения. Женщина с трудом уснула после вчерашних событий, и теперь, едва поднявшись, направилась в загон, чтобы убедиться, необычный гость все еще здесь. Лошадь стояла посреди пастбища, словно величественная статуя среди росы. Она подняла голову, как только хозяйка появилась у ворот, и ее взгляд был настолько осознанным, что женщине показалось, жеребец понимает больше, чем должен. Она на мгновение задержала дыхание, восхищаясь тем, как свет скользил по его черной шерсти, делая ее похожей на полированное дерево. Она решила вывести его на простор, чтобы увидеть, как он двигается. Обычно новые животные ведут себя скованно, нервничают, оглядываются, пугаются птиц или резких звуков. Но этот жеребец будто готовился к выходу, как артист перед сценой. Едва она открыла воротца, он грациозно прошел мимо нее, легко ступая по земле, демонстрируя контролируемость, которую невозможно натренировать за короткое время. Когда лошадь перешла на рысь, женщина ахнула. Движения были настолько идеальными, будто он повторял выученную десятилетиями партию. Переход с рыси на галоп был таким мягким, что она даже не заметила точного момента смены. Мощные мышцы работали синхронно, легко и уверенно, а грива развивалась в воздухе, как черное пламя. На другом конце поля паслись лошади соседей, и даже они, обычно равнодушные, замерли. Все головы были подняты, все взгляды устремлены на огромного черного жеребца. Он, словно чувствуя внимание, поднял хвост, выгнул шею и сделал круг, который мог бы стать украшением любого соревнования. Хозяйка почувствовала, как по спине проходит дрожь. В ее жизни это был первый раз, когда она видела настолько совершенный шаг. Но вместе с восхищением в ней крепла тревога. Какая сила, какая организация, какой человек мог назвать такое животное бракованным? Что должно было случиться в том мире, далеком от ее тихой фермы, чтобы идеал стал чем-то ненужным? Она наблюдала, как жеребец замедляет шаг и подходит к ней, спокойно, уверенно, будто признает в ней того, кому можно доверять. И в этот момент женщина поняла, ошибка произошла не здесь, на ее земле. Ошибка была там, откуда он приехал. Она даже почувствовала странное желание скрыть его, спрятать, защитить, будто в любую секунду кто-то может появиться и отнять это чудо природы. Но тогда она еще не знала, что вскоре появятся люди, которые разыскивают именно его,
и что события только начинают набирать обороты. К вечеру воздух над фермой стал густым, теплым и тревожным. Небо медленно окрашивалось в золотисто-оранжевые оттенки, когда женщина услышала звук мотора, глухой, ровный, совершенно не похожий на машины, которые обычно появлялись в ее краях. Она сразу почувствовала, как в груди что-то сжалось. Сердце билось чуть быстрее, хотя она сама не понимала, почему. Она вытерла руки о фартук и вышла к дороге, стараясь не показывать волнения. Из-за поворота показался черный внедорожник, дорогой, блестящий, совершенно неуместный на старой проселочной дорожке, ведущей к ее скромной ферме. Машина замедлилась, остановилась, и из нее почти сразу вышел мужчина. Он был одет слишком элегантно для сельской местности: дорогая рубашка, ровно выглаженные брюки, на запястье часы, которые стоили, вероятно, дороже всей техники на ее ферме. Но больше всего в глаза бросалась его растерянность, взгляд, полный беспокойства, будто он уже много часов ищет что-то невыносимо важное. «Простите», — начал он, с трудом выговаривая слова. «Скажите, здесь случайно не оказался жеребец? Большой. Черный. Ему сегодня, он по ошибке мог быть доставлен не туда». Женщина молча указала на пастбище. Мужчина обернулся, и в тот же миг в его глазах появилось потрясение, настолько сильное, что он даже сделал шаг назад. Он узнал лошадь мгновенно. Жеребец стоял неподвижно, высоко подняв голову, будто наблюдал за происходящим. На секунду показалось, что он тоже узнает человека, но вместо броска вперед или радости, как могло бы быть у обычного животного, он лишь слегка повернул голову, будто оценивая. Мужчина подошел ближе, но не решился дотронуться. Его голос сорвался. Это мой чемпион. Мой лучший. Он запнулся, будто цифры, которые хотел назвать, были сейчас неважны. Он пропал вчера. Нам сказали, что с документами возникла ошибка, но я не знал, не думал, что его отправили сюда. Женщина молчала, слушая больше интонации, чем слова. Ее взгляд был направлен не на мужчину, а на лошадь, которая неожиданно подошла к ней, чуть прижалась головой к ее плечу. Тихо, мягко,